Да, это очень удивительно, что почему на дом дедушки. Наверное. Ой, а дедушке еще, наверное, нужно будет дойти. Дедуш... Дедушка. Но ну, надо его туда провести. Спасибо. А вы проведете? Вы через школу проведете, да, для того чтобы? А... Я думаю, там еще не стоит за три минуты. Ну. А но сейчас у нас. Чтобы они пока не закрывались. Идет, идет. А, он, а он, почему он? к вам на дом не пришли? Что? Почему на Два часа я одеваюсь, и уже а. два часа ищу, где голосуют э, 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 это самый двадцатый дом. И кто говорит, вот туда, в дыру иди, в подвал иди. Я говорю, в подвале мне черепно-манговую травму здесь сделали друзья южане. Вот, что прикажете, еще чтобы вторую посадили меня. Может, у меня спортзала не позвал. Спортзал, наверное, Под наверное. Тума, подвал, иди сюда, стой там и дальше. Это чуть -чуть спортзал, Но так дальше. Ну ничего, вы успеваете. Ну, вот я уже так я иду в а, пола, Да, у меня есть. А есть, значит, я есть, есть осталось. А вы равно, всегда на всегда очень... и, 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 не надо и, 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 Нет, я... я Ваш вот, ты не провели совсем недавно. А, я помню. Я... Вот. Последний, последний избиратель. Двери уже закрываются. Мы не станем мы не будем здесь оставаться. Я думаю, что дедушка проголосует. Мы уходим вместе с наблюдателями, членами, членом комиссии, и уже и уже тоже успеваем выходить. Вот так вот мы встретили активного дедушку, который долго искал. Но уже договорились мы с вами от души. Все замечательно. Я вам скажу. Ребята, я уже не, имею права уже все. Вы уже не имеете права находиться на участке. А вот посмотрите, сколько здесь официальных наблюдателей, которые мне сейчас делают замечания. Вот же э, кровать, э, нас, везде. нас О, уже, хорошо. уже просит так положено. В 8 часов ровно мы должны, все журналисты и посторонние должны выйти. Если кто-то остался, то придется остаться уже до самого утра. Мы с вами коротко подведем итог. Сегодняшнего дня мы вели прямую трансляцию из всех избирательных участков в городе Южном. Их 9. С утра мы посетили 4 участка. В обед мы посетили два участка, три участка мы посетили сейчас вечером. Мы провели э, прямую трансляцию при помощи канала «Юстрим». Там мы зарегистрированы как «Репостстрим». Также впервые мы провели трансляцию совместно с первым интернет-телевидением города Южного. В принципе, все было хорошо. Были определенные технические проблемы у нас во Дворце культуры. Это было связано с тем, что... Там не было связи, но потом мы смогли это исправить. Поэтому такие ситуации тоже бывают. Мы на них оперативно реагируем. Поэтому в дальнейшем я думаю, что наши прямые трансляции будут проходить также оперативно. Больше 50% проголосовало в городе Южном. Это по предварительным подсчетам. Официальные подсчеты уже будут оглашены, скорее всего, что завтра утром. Мы вам об этом сообщим, но уже не в телевизионном варианте, а на сайте. Кроме того, на первом интернет-телевидении города Южного есть возможность постоянно обновлять бегущую строку, поэтому результаты голосования вы сможете узнать и из бегущей строки, которая будет опубликована. Выборы прошли у нас спокойно, никаких эксцессов, никаких конфликтов не было. В целом даже ситуация по городу достаточно спокойная, хотя голосование в принципе ничем глобально не отличается от предыдущих лет. Также проходило волнами, с утра было очень много людей, в обед был спад, к вечеру чуть-чуть люди тоже подошли. Поэтому если состоянием на 5 часов мы смотрели, в основном проголосовало от 43 до 47 процентов, то уже к закрытию избирательных участков по предварительным подсчетам проголосовало больше 50% на всех избирательных участках. Так что будем ждать уже завтрашнего дня. И на этом будем с вами прощаться. Когда будет следующая прямая трансляция, мы об этом сообщим дополнительно и через сайт Репост, ну и в бегущей строке, которая на первом интернет телеканале. Спасибо, что были с нами, спасибо, что смотрели нас. Если будут какие-то замечания в техническом плане, вы сможете их написать на нашу почту, и мы будем стараться их исправить. Единственное, что улучшить качество картинки и звука мы не сможем, у нас нет таких средств. Это, во-первых, во-вторых, стримы они теми отличаются, что качество картинки и качество звука, оно не очень хорошее, но это дает возможность увидеть полную картину происходящего в режиме реального времени. Спасибо, что были с нами. До свидания.